За последний год изменилась страна, изменились мы. Мы стали совершенно другие, мы стали по-другому думать, мы стали по-другому поступать. Год назад страна проголосовала за то, чтобы мы изменили свой вектор развития. Мы проголосовали за свободу, за независимость. Мы выбрали европейский путь развития. Встал вопрос, а с кем мы? Мы идем в НАТО мы остаемся самостоятельными, как мы будем организовывать безопасность нашей страны. Состоится дискуссия о путях обеспечения безопасности Украины, дискуссия актуальна как никогда. И в этом контексте мы будем обсуждать то, что может быть сделано в самой Украине и то, что может и должно быть сделано со стороны международных партнеров Украины, как отдельных стран, так и ключевых институций сообщества западных демократий, Европейского союза и НАТО. Я со своей стороны намереваюсь с участниками мероприятия поделиться богатым опытом Литвы, опытом демократических реформ, опытом вступления в Европейский Союз, мотивацией на нашего исторического решения, решения в правильности которого мы никогда не усомнились, вступить в организацию Североатлантического договора. И хочу надеяться, что те уроки, которые мы извлекаем из своего опыта, могут быть полезны и для Украины, для страны, которая очень близка нам по духу близка исторически. И я, как вы знаете, представляю страну, которая, безусловно, и решительно поддерживает как независимость Украины, так и ее территориальную целостность и ее европейский выбор.